Лиза всегда мечтала о путешествии на Кубу. Когда ее сестра София предложила отправиться вместе, она не могла отказать себе в этом удовольствии. София взяла с собой своего мужа, а Лиза, решившая не оставаться в стороне, согласилась на предложение мужа Софии поехать с его другом Мишей. С первых дней на Кубе Лиза и Миша начали проводить время вместе. Они гуляли по пляжам, наслаждались закатами и пробовали местные деликатесы. С каждой минутой, проведенной вдвоем, между ними возникало что-то большее, чем просто дружба. Лиза чувствовала, как его смех и доброта пробуждают в ней чувства, о которых она давно забыла. Однажды, когда они катались на старинной машине по побережью, Миша остановил автомобиль у живописного скалистого утеса. Они вышли, чтобы полюбоваться видом, и в этот момент Миша, взглянув в глаза Лизы, тихо произнес: «Я никогда не чувствовал себя так свободно, как с тобой». Эти слова стали для Лизы настоящим откровением. Она поняла, что тоже влюбилась. Ночи на Кубе были полны магии. Последняя ночь их отдыха стала кульминацией их чувств. Лиза и Миша решили провести ее вместе, зная, что это может быть их прощанием. Они нашли уединенное место на пляже, где звезды казались ближе, чем когда-либо. В этот момент, окруженные звуками океана и шепотом ветра, они отдали себя страсти, забыв о всем, что их ждет после. Наутро Лиза проснулась одна, с тяжелым сердцем, понимая, что впереди их ждет реальность. Она посмотрела на море и поняла, что это путешествие изменило ее навсегда. Теперь ей предстояло решить, как жить с этим новым чувством, и что делать с воспоминаниями о Мише, которые навсегда останутся с ней, как сладкая ностальгия о незабываемой любви, возникшей на фоне кубинских закатов.